Ты когда-нибудь видел, как корабль поднимается в гору? Это звучит странно, но корабли в Панамском канале действительно поднимаются в горы, но у них свой способ для этого. Панамские корабли весом в 1 лакх тонн поднимаются в горы по каналу благодаря специальным подъемникам. Словно по электрическим лестницам они поднимаются постепенно наверх. Корабль заплывает в специальный отсек, который закрывается. После этого корабль поднимается, и так делается 2-3 раза, чтобы проплыть весь канал, поднимаясь на высоту 26 метров над уровнем моря. Кстати, чтобы проплывать по Панамскому каналу, нужно заплатить налог в сумме 10 крор рупий. А ты знал об этом?